Сейчас посыт еще, не дай бог. Будет вам попу вытирать. Она прям вот так ложит. Дает и ложит. Видишь, пупок вытерла, спинку тоже. Теперь хвостик. Вот хвостик отмёрз. Не борзи. Дейзи. Собака. Фас. Иди обними Кузю, обними. Подползает. Обними Сейчас Кузю. Кузя его сверху по голове. Не подсказывай Кузе, что делать. Он посмотрел, скажет, что он мокрый. Она мокрая. Судьбу связал. Кузя, иди звони, 03. Она как смотрит, как была. Скажи, что с ней? Смотри, я кипью. Он же так себя не ведет, Кузьма. Кузя чужой, Кузя. Сейчас Кузя тебе раз за пятку порвал. Не натравливал на девочку. Когда она подхватила, заскурила, понятно, Кузя. Я тоже хочу. Я пить хочу. Что мне делать? Иди на кухню попить. Папа, налей там из чайника кипяченую водичку. Нет. Свежую. Свежую кипяченую. Только